Всем большой печной привет! Вы на канале Русский Печник, меня зовут Жирхван. Друзья, мы сейчас находимся на втором этаже. Здесь у нас уже готов короб. О строительстве короба вы можете посмотреть наше видео. Мы специально снимали весь процесс работы с суперизолом и как мы делали короб. Ну, соответственно, что у нас здесь сделано? Мы полностью заизолировали трубу, которая находится на втором этаже. И этот короб предназначен под штукатурку. Все, в дальнейшем уже отделочники будут штукатурить короба. Выше там видно, это противопожарная изоляция сделана тоже из суперизола коробом. Также это все выходит на чердак. Ну и можете наблюдать, что вот здесь как раз задвижка на... Я объяснял уже, что на втором этаже у нас установлена задвижка. Работает она вот таким методом. Вытаскивается. Вытащили открыто, засунули закрыто. Все просто. Сейчас пока она упирается прямо в короб, у нас там сделано специальное усиленное место, чтобы было куда упереться. Все, сейчас задвижку как раз открыли. Пойдем на первый этаж, посмотрим, какой камин у нас получился уже с коробом. И затопим камин. Можете наблюдать его во всей красе. Давайте пройдемся по тому, что у нас сделано. Во-первых, у нас есть вот такой вот замечательный пристройчик к камину. Можно сказать, сидушка, тумбочка и дровничок. Далее камин выполнен с декоративными элементами. Полукруглый низ, арочка, вот такие вот, такой баян, так сказать, с такими декоративными элементами. Цвета лотос и шоколад, кирово-чепецкий кирпич, сочетаются очень великолепно. Короб у нас выполнен из суперизола. Полный ход строительства мы сняли отдельно. Как мы работаем с суперизолом, можете перейти на канал и посмотреть полный вид проекта. Также в нашем камине вентиляция у нас осуществляется приточная таким образом, что у нас между шамотным кирпичом и лицевым располагается вот здесь вот такая вот щель. Она слева и справа. Также у нас сделаны задвижки поворотные. При повороте задвижки она открывается, и отсюда поступает воздух на горение огня. Вентиляцию делать надо обязательно в том случае, если у нас везде пластиковые окна, все закрыто, никакой приточной вентиляции нету. Ну, желательно, конечно, вообще в помещении ее делать. Но здесь вот было принято такое решение сделать отдельно. У нас заведено снизу камина и в подвал. Ну и, соответственно, из подвала уже берется воздух на горение. Так, при первой растопке, вообще при растопке камина, первое, что нам надо сделать, это обязательно открыть задвижку. Задвижка у нас располагается здесь выдвижная, сбоку. Также у нас располагается задвижка и на втором этаже. Ну и открыть приточку на камин. Было слышно потрескивание огня. Топили камин, пробный огонь. По-моему, тут все ясно, все работает великолепно. Ну и все, друзья, не забудьте подписаться на канал. Если вам понравилось видео, поставьте лайк, колокольчики, комментарии. Все приветствуется. За строительством печей, каминов, барбекю обращайтесь к нам в компанию «Русский Печник».